Здравствуйте, дорогие наши телезрители. Сегодня новая встреча с Эдуардом Обуховым, гармонистом, артистом, певцом, активистом нашего областного клуба «Гармонь». Но Эдуард не только гармонист, он вообще такой разнообразный артист, так скажем. И ретро-песни любит, да, и шансон, и прочее, прочее, прочее. Ну уж раз у нас клуб «Гармонь», приходится как-то преимущество отдавать, да. Вот тут много дисков Эдуарда лежит. Вот песня была «Эх, разыграйся, гармонь». Моя как раз заглавная песня очередного диска. И презентация уже прошла во Дворце железнодорожников. Ну, в общем, я бы сказал, с грандиозным успехом, да. С Сергеем Шалоповым вместе вы презентовали свои диски. Ну, в общем, это было нечто. Нормально, да. Нечто. Вот чувствуешь разницу, да, вот, или когда ты начинал у нас выступать. В общем-то, недавно еще, вот каких-то 3 года назад. Работаем. А вот что-нибудь еще деревенское вот про такое. деревню я хочу спеть. Вот тоже это вот песня Юрия Красноперова, «Деревенская изба». Я ее так назвал, потому что я не знаю, как она. Тоже в интернете вот нашел. И вот хочу сейчас вам исполнить. Вот смотри, как достижения цивилизации помогают народному искусству. Да. Вот я хочу пару научных слов сказать. Вот не могу, значит, удержаться. Во все времена, вот сегодня, 100 лет, 500 лет назад, 1000 лет назад, народная музыка, все достижения цивилизации на те времена всегда брала себе на вооружение. Вот всегда, начиная с появления письменности, когда-то же все из уст в уста, никакой письменности не было. Вот письменность стали записывать, и ноты появились, и тексты можно было песен. Все, вот идет. Вот сейчас дошло интернет, казалось бы. Причем здесь народная музыка и интернет? Еще как причем? Вот этот взаимообмен творчеством, он упростился, да, просто не знаю, в какой степени. Просто сейчас есть возможность, вот каждый, допустим, каждый гармонист, каждый певец может, то есть выложить в интернет свои песни, показать себя на весь мир. То есть, да. Видели же, наверное, там вот бабушка с дедушкой сейчас там постоянно вот поют, вот они. А дальше у кого как получится. Да. Вот просто пример. Вот это все твои друзья, это все из твоих краев. Михаил Журенков, ты его прекрасно знаешь, усть-катавский гармонист. Конечно. Мы недавно с ним разговаривали по телефону долго. И он говорит, как вот интересно бывает так в жизни. Вот я ведь Галину, я ее так давно пою, я ее раньше Виктора Холина пел и на концертах. Ну как-то я спою, значит, так как-то не очень. А Витя, говорит, как запел и сразу. Я говорю, да, потому что каждая песня, она ищет своего исполнителя. Ищет. Вот так же, как, допустим, тот же Виктор Холин, он тоже знает и поет «Одинокую ветку сирени», но он ее немного поет сейчас, потому что он знает, что ты ее поешь. Она ко мне приросла она уже. К тебе присоединилась. У него Галина, у меня сирень. Да. Вот, то есть, это все тоже благодаря интернету. Ну, давай. Мне уютно в избе деревенской, если дождь за окошком шумит, о неведомых далях небесных от любви мое сердце грустит. Дождь, как слезы во время печали, перестроит все струны души. И опять мое сердце растает от любви к деревенской глуши, от любви к тополям, к летним теплым дождям, к тихой нежной реке и полям вдалеке, к белой церкви села, где крестили меня, где молитвы и речь душу могут сберечь. Умывает дождем палисадник, где цветы вместе с луком растут. Я мечтами в пути, будто всадник, мысли снова надеждой живут. Объясниться в любви не
сколько сердца томится в груди. И, конечно, совсем не жалею, что страдал я от этой любви, от любви к тополям, к летним теплым дождям, к тихой нежной реке и к полям вдалеке, к белой церкви села, где крестили меня, где молитвы и речь душу могут сберечь, к белой церкви села, где крестили меня, где молитвы и речь душу могут сберечь. Ну вот этот Красноперов-то, какие хорошие песни. Да, вот такой. Это его, вот он Пишет. автор, сам исполнитель. Вот, и Да, мне очень- так нравятся его песни. вообще. Очень душевные. Хоть там слова, но я понимаю, эта песня, что кому поет, что я в любви, объясниться что-то не умею, да, что-то вот в таком. Ну, не духе. красноречив, то есть. Да. Песня песни, а вот я думаю, у тебя есть возможность сейчас в любви или в какие-то теплые слова передать. Я почему об этом заговорил? Вот мы сегодня готовились, да, думали одну передачу записать, вот получается две. И перед записью 2 звонка тебе было. Сначала, значит, пригласили там, видимо, свадьбу там или что-то, юбилей поиграть, значит, у тебя уже занято. Потом позвонила матушка твоя. Переживает. Он всегда Вот, переживает. вот переживает, доехал. да. Я уж не стал ничего там, привет попросил передать. Вот. А вообще, вот, конечно, мама, вот она переживает, а жена твоя, Татьяна, она такая вроде маленькая, а свое плечо. А он она- золотник до двора. Да. Вот, может, что-то хочешь. Вот я хотел бы Да. поблагодарить, во-первых, свою маму хотел поблагодарить, что вот, вырастила меня. Как бы вот всё равно- Способности передала, наверное, да, Нет, певческие. способности у меня от папы. От папы, да? Да, перешли, конечно. Мама-то у меня поет только так, со мной в компании, если вот на день рождения, а так нет. Папа у меня, да, пел, дед пел. Ну, хотел вот маме сказать, что, в общем, все будет хорошо. Виталий Абрамович. Чтоб она не здесь, переживала, да? Я здесь. Всё нормально. Песни поем, все нормально, спасибо тебе. И хотел поблагодарить свою жену. То есть сейчас я спою прям даже 2 песни. Вот так вот, да? Прям жене. То есть Прямо жена для это Татьяны, вторая да? половина. Я ее очень люблю. И, в общем-то, она у меня, я все время ее называю «ты мой Санчо Панчо». Потому что где бы я ни ехал, где бы я ни выступал, Да, она все- всегда со мной. Я там- Всегда со мной. А я тебе, знаешь, поделюсь, ты вот там на сцене, мы с ней за кулисами, вот часто такое вот в Челябинске, во Дворце железнодорожников, как она за тебя там переживает. Она больше меня переживает, чем я. Да. Это вообще... Молодцы. Ну что, давай, споем. Здравствуй, милая моя, женушка, жена. Друга нет, верни тебя, нет, верни тебя. И когда со мной беда или кругом голова, ты всегда меня спасала, жена. И когда со мной беда или кругом голова, ты всегда меня спасала, жена. Здравствуй, милая моя, женушка, жена. Не бросала ты меня в жизни никогда. Если ревностью огня закипит душа моя, ты погасишь без труда пыл огня. Если ревностью огня закипит душа моя, ты погасишь без труда пыл огня. Здравствуй, милая моя, женушка, жена. Сколько раз тебе пришлось выручать меня, если надо, ты в огонь, даже в омут головой, лишь бы дома был покой, дорогой. Если
даже в омут головой, лишь бы дома было покой, дорогой. Здравствуй, милая моя, женушка, жена, у меня всегда одна, ты единственная. Если вдруг судьба река потеряет берега, ты возьми в полет мои два крыла. Если вдруг судьба река потеряет берега, ты возьми в полет мои два крыла. Если вдруг судьба река потеряет берега, ты возьми в полет мои два крыла. Замечательно. Вот такая вот песня благодарная такая. Ну что, может сразу еще одно? Кстати, вот эту песню мне, можно сказать, подарил Владимир Малахов. Вот эту песню. Это в каком смысле подарил? Ну, он у него, то есть она была, то есть И он сделал аранжировку, да? аранжировку он сделал, и мне говорит, на, пой. Вот я ее исполняю. Ну, Спасибо очень ему. хорошо, очень хорошо. Естественно, это не его песня, то есть Ну, понятно. просто он нашел, Да. и мне... Хороший музыкант очень. Хочется, чтобы он побольше вам помогал, записывал, аранжировал. Вот вторую песню хочу спеть тоже про жену. Тоже вот я нашел у Красноперова, у Юрия, нашел вот эту песню «Ты поспи, жена». Ты поспи, жена, утро раннее, погляди во сне на хорошую жизнь, а я в лес пойду, наломаю дров. Ты поспи, жена, наглядися снов, я в лесу нарву травку мятную, для тебя сварю чай изысканный и букет цветов принесу с весной для тебя, жена, для тебя, родной. Пусть летят, проходят годы и плывут по небу облака, разделю с женой невзгоды, сохраню любви пожар. Ох, не нам ли вместе плакать или вместе праздники встречать? Хоть найдет коса на камень, мы не станем горевать. Вот ищу в траве красную ягоду, ну и сок сберу на коленочках, наберу в ладонь, угощу тебя, губы сахарные расцелую я, из ручья тебе принесу воды. После сладких снов ты умоешься, распахнув окно, птицы запоют, и от ласк моих ты не скроешься. Пусть летят, проходят годы и плывут по небу облака, разделю с женой невзгоды, сохраню любви пожар. Ох, не нам ли вместе плакать или вместе праздники встречать? Хоть найдет коса на камень, мы не станем горевать. Ты поспи, жена, утро раннее, пусть хороший сон в жизни сбудется.
а любовь моя, ох, неприметная, меж лесных дорог не заблудится. Пусть летят, проходят годы и плывут по небу облака, разделю с женой невзгоды, сохраню любви пожар. Ох, не нам ли вместе плакать или вместе праздники встречать? Хоть найдет коса на камень, мы не станем горевать. Хорошая песня. Я вот хотел сказать сразу, мне недавно вопрос тут задали, а почему, говорит, вы, когда поете песни, вы окаете? Вот здесь такой парадокс, то что я вот послушал просто Красноперова Юрия, да, вот он когда исполняет эти песни, он же деревенский, и у них, видимо, он или с Орловщины он, или с Тамбовщины, я не знаю. Ну, в общем, там окает. говор окать. И то есть я как начал исполнять эти песни, и у меня получается тоже, что я заокал. Так-то я разговариваю нормально и все. А вот именно вот в таких песнях, Ну, это его песни. ничего как такого бы пытаюсь подразить особенного его. нет. Ну что, дорогие телезрители, сегодня у нас в очередной раз в гостях Эдуард Обухов, известный наш южноуральский гармонист, артист, певец, народный музыкант. Любая встреча подходит к концу, а эту встречу мы закончим песней, на которой настоял я. Сейчас я объясню, почему я настоял. Дело в том, что вот еще пару таких научных слов для наших телезрителей. В народной музыке главное не результат, главное процесс. Вот процесс, чтобы народная музыка звучала. Вот она, чтобы звучала, занимала много места. Результат – это не самое главное. Вот в академической музыке там результат. Человек приходит в оперный театр, и ему вот покажи результат, образцовую оперную постановку. В народной музыке немножечко все по-другому, но все равно результата хочется. Результата хочется, и мне сейчас, вот уже пожившим довольно много лет, приятно вспоминать, как я сам лично приложил руку к тому, чтобы многие песни, в том числе народные песни, вот стали всенародными. Ведь было время, когда никто не пел песен, хотя они были такие, как, допустим, «Ой, калина», или «Ромашка белая», или «Не ходи ты за мной, хороший мой», или «Никто тебя не любит так, как я», или та же «Одинокая ветка сирени». Вот. И к этим и многим другим я приложил руку, лично приложил, чтобы эти песни вот стали всенародно любимыми хотя бы у нас на Южном Урале. И они ими стали. И у меня сейчас на очереди 2 такие песни. Вот их сейчас еще мало знает и поет, но мне хочется, чтобы через год-полтора эти 2 песни пели бы так же, как «Одинокую ветку сирени» или там «Никто тебя не любит так, как я». Первая песня – это «Вы любите гармонь», замечательная песня. И вот вторая «Я встретил розу», которая вот у тебя появилась в репертуаре, и мне показалось, что ты не очень хотел бы ее петь, ты ее не твердо еще, ты говоришь, ой, я вот не твердо ее еще выучил, все, но надо ее. Она сейчас получила какой-то новый вариант, такое новое звучание, более современное, такое вот для 21 века очень подходящее. Ты как раз точно попал вот в это дело. И мне очень хочется, чтобы наши телезрители не только просили тебя исполнить «Одинокую ветку сирени». Пусть просят, и мы ее будем, конечно, давать, выполнять эти просьбы. Но и чтоб я встретил розу, чтоб тоже вы ее полюбили, эту песню, потому что Эдуард ее поет, мне кажется, замечательно. Вот я предлагаю этой песней закончить нашу встречу, а телезрители нам напишут, прав я или не прав. Хорошо? Поехали? Давайте. Поехали. Я встретил розу,
скажу. Ой, парни, парни, вам мой совет: не рвите розы в 17 лет. Ой, парни, парни, вам мой совет: не рвите розы в 17 лет. Ой, парни, парни, вам мой совет: не рвите розы в 17 лет. Розы прекрасны, розы нежны, их ароматы нам всем нужны. Розы прекрасны, розы нежны, их ароматы нам всем нужны. Розы прекрасны, розы нежны, их ароматы нам всем нужны. Розы прекрасны, розы